Туз. Сегодня мы будем обосраться от просто ветра. Гайд, как это сделать. И с этим чуваком тоже. В общем, если у вас тут есть, вы бегите противоположную сторону или вставайте наверх, что вас сдуло. Вот, вы первомальчики. Ноги, шею. Поздравляем. И сдохли. Гайд. С вами был Гайдер 228 и Читер 77. Все, пока. Кстати, мы в нулевом классе. Пока. Ой, блин, как я выгляжу.